Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це Аня, а це міша мій чоловік. І в цьому відео ми поговоримо про піар, а саме на подачу на піар. Ну, почнемо з того, що таке, ваше піар. Піар розшифровується як permanent резінс, тобто угу. постійне постоянне місце жительства, тоді, як проще сказати, ПМЖ. Коротше, ви можете проживати в країні, вам не потрібно постійно продовжувати ніякі візи, але ви ще не можете э, мати свій паспорт, ви не громадянин, і не голосуєте за президента або міністра. І так, ми б хотіли спочатку почати ще з того моменту, коли ми лише планували переїзд до Канади, коли ми ще жили в Чехії, це було трішки більше, ніж два роки назад. І що, коли ми дізналися про Куе, ми відразу почали думати і про піар також. Да, так як ми вже були на путі к ПМЖ в Чехії, то коли ми продумували план переїзду в Канаду, ми одразу ж вивчили можливості отримання ПМЖ піару в Канаді. Ні для кого не секрет, що отримання Work Permit по программе Куэт, либо просто рабочую визу по LMA, либо просто work permit по израильской программе, вы видите, что у вас в work permit есть дата окончания, и когда эта дата подходит к концу, вы обязаны выехать из Канады. Чтобы остаться в Канаде, надо уже легализоваться, то есть получить VR. Для этого существует в Канаде более 100 миграционных программ, которые делятся на разные категории, такие как экономические программы, программы по воссоединению. Ну, через навчание через обучение и гуманитарные программы сразу мы понимали что программа по нам не подходит программа по обучению нам не подходит и гуманитарные программы тоже не брали в учет потому что это программа беженства то есть если вы получаете отказ вы должны покинуть страну за какой-то короткий срок там две недели или месяц в случае по гуманитарной программе вы должны Марса, извините пожалуйста ну и в случае гуманитарной программы эта программа подходит для тех кто не подходит под все другие программы Ну, так як ми підходимо під економічні програми, ми одразу вибрали їх це через роботу, через вас, ваш досвід, професію. Ось таке от. І перед тим як ми вирішили саме, куди ми будемо, в яку провінцію ми будемо їхати в Канаді, ми розглядали цей же піар, Як це пов'язано, в якій провінції нам буде легше його отримати, деякі провінційні типу програми. Тому що якщо ви не проходите, не отримуєте якісь там додаткові бали по провінційним програмам, ви маєте йти по експрес-ентрі. Ну, в нашому випадку ми розглядали ось ці два варіанти. І по експрес ентрі ви в принципі можете її отримувати в цей ПМЖ ПІАР, ще навіть не приїжджавши в Канаду за кордону. Але там складніше, бо у вас ви маєте бути дуже висококваліфікованим, там що ще дипломи, за ліські. І тому ми розглядали там варіанти. и обрали все-таки Альберту. Начнем с того, что экономические программы делятся на федеральные и провинциальные. Федеральные программы, они более сложные, то есть там надо брать баллы в зависимости от опыта работы, в зависимости от обучения и много других факторов, как возраст, связь в Канаде и так далее. И мы рассматриваем провинциальные программы. Провинциальные программы — это как бы первый этап на подачу на пиар, то есть вы получаете провинциальную номинацию проекции, и потом все равно подаете на федеральную программу уже имея 600 баллов. И с этими баллами уже легко проходить. И, исходя из разных провинций, мы выбрали именно Альберту, так как там были понятные условия и довольно-таки легкие, то есть всего года опыта работы в Канаде, диплом хотя бы школы. Можно и то нормально было. И английские четверки или пятерки CLB, в зависимости от специальности, от профессии. Это был наш план, то есть мы рассмотрели про, Альберта программу Alberta Scheme, либо Альберта Тех ПФВей для получения номинации провинции Альберта. И изначально, так как у меня был опыт работы в Чехии веб-разработчиком два года, мы поняли, что можем приехать в Альберту, получить э, мне джоп офер и можно, в принципе, уже на основе моего опыта из Чехии подаваться даже сразу, не ожидая года работы в Канаде. Короче, главный план был, что мы приедем и помещение нормально, швиденько отримаем пиар. Так вот мы думали. Так, да, так ми планували. Но когда мы уже в саму Канаду. Перші місяці Міша ще працював на черську компанію, тобто він допрацьовував паралельно, він вже шукав роботу тут в Канаді. А я собі шукала. Ну, я в різні варіанти там подавалася. І так вийшло, що я швидше знайшла роботу і почала працювати едюкейтором на партаймі. І вже там грудень, вже січень, а Міша все не може знайти роботу. А я вже перейшла на фулл тайм, ми почали розглядати варіанти, як можна податися через мене на піар. Ну да, есть ми приїхали в июле, і уже в кінці августа Аня вийшла на роботу. Тобто її ее опыт уже по суті, з кінця августа, либо з початку сентября. Угу. А, изначально Аня вийшла на роботу на part-time, но уже где-то в начале ноября перешла на фулл-тайм. І ми поняли, що по Аниной программе, мы, в принципе, можем и податься на Alberta Opportunity Stream по ее опыту работы в Канаде. Но для этого есть определенные условия, для, так как есть список профессий, которые не подходят для провинции Альберта, и именно Анина работа туда попадает, а именно Early Childhood Educator. Але с другим або третьим сертификатом. То есть первый, начальный, он не подходит. Так. И мы такие, ну, Подивилася на табличку при еквіваленс, типу, мій диплом це бакалавр, і там по табличці вказано, що якщо у вас бакалавр або магістратура завершена по педагогічній сфері, ви можете отримати левел третій. І я така, ну все, типу, у вас в кармані той сертифікат, я подаюся, і тут мені приходить відмова. І я така. В смислі? Типу, в мене ж бакалавр. А там написано, що має бути 4 роки бакалавр, а я навчалася 3, і їм по барабану, які там предмети вчила. Да, более подробное видео об этом, как Аня пыталась получить сертификат второй или третий, и вообще про ее работу в Канаде как Early Childhood Educator вы можете найти в описании вот, И, эти эти видео, вот, вот И мы просто рассмотрели, что Аня может получить на основе ее образования сразу третий сертификат. Мы обрадовались, подали все документы, но нам сказали, что сначала нужно дать английский Ане. То есть у них есть условия, что то который хочет получить третий сертификат в Канаде, в Альберте, должен иметь хотя бы CLP 7 по каждой категории. В сечне. Питкинет сечне, чинсарайна не сечня. Я уже сдала CLP, и отримала баллы в Семерке и высше, и подалась тогда уже, ну, как бы, ним на сертификат. И вот тогда я отримала відмову. Да, то есть организация посчитала, что Аня диплом не подходит, так как он срок обучения в Уани 3 года. Да. А вони требують чотири, щоб отримати зразу третій Ну, Хоча вони не вони це ж не розповідають. Мені прийшлося ну я така, типу, в смислі, у вас же написано бакалавр. Я е, їм питала їх, вони не відповідали. Типу, ми не розказуємо, чого ми чого ми так відповіли. І тоді я писала вже міністру цього освіти. освіти, да, Чтобы он мне хотя бы пояснил, никто мне не пояснил, и он сказал, что типа, у вас диплом 3 роки, а не 4. Ну и на основе этого всего ей выдали сразу первый сертификат, то есть так. на основе ее диплома. То есть английский даже в этом случае можно было не сдавать. Угу. А, исходя из этого, мы не можем не податься на пиар по Ане, а я так до сих пор остаюсь в поисках работы по своей специальности. И мы понимаем, что надо искать способы, как они может получить второй сертификат. Третий. Ну, второй или третий сертификат. І далі я почала розглядати варіант teacher certificate, бо мені якраз ця організація яка веде сертифікати. Вона сказала: або йдіть туди, вчайтеся, або ви можете отримати teacher certificate. Окей, okay. я почала подаватися на teacher Certificate, там дуже багато документів, всього остального. Я ж розумію, що цей. Про це займе роки. Плюс я на Фейсбуці знайшла жінку, яка пройшла це все. і Вона розповідала, що навіть з тим, що в неї 20 років досвіду в Україні було, і вона взагалі вчитель англійської англійська в неї чудова, і все в неї прекрасно, і освіта висока. То все рівно їй прийшлося витратити, витратити більше двох років, щоб отримати цей сертифікат. Бо, окрім того, що вона узнавала всякі свої документи. Вона і ще проходила тут практику, якісь предмети довчувала. Коротше, це реально дуже довгий процес. Але я вирішила, що окей, тоді я почну з нього, бо я на навчання ну не планувала йти ще. Думаю, ну можливо, через ті чортіфікейт. І от я його подала, почали ми збирати якісь документи. Там достатньо міша довго морочився з документом з міністра від міністерства освіти Чехії. Зараз досі ми з цими документами носимось. І далі в мене в, в червні я дізнаюсь, ну, в травні я дізнаюся, що мені пропонують з вересня вийти на позицію супервайзера. І для супервайзера вони вже хотіли, моя організація, щоб я хоча б вже була студентом, який навчається на другий сертифікат. Uh, і тому в під кінець, якби оце травня, червень, я дуже активно почала шукати курси, куди я можу піти навчатися. В результаті я знайшла коледж, про це все також в мене є відео, і почала там навчатися. І от з липня 2024 року я навчаюся на отримання левелу другого. І ось вже в кінці червня я завершу своє навчання. Во-первых, ізначально Когда мы еще шла рассмотрение заявки на сертификат третий, когда они подавали документы, и они уже предложили позицию ассистента-супервайзера. И там уже должен быть второй сертификат. И mm. тогда уже мы не знали, получим третий или нет. И на основе этого ее взяли на эту позицию, так как, скорее всего, она получит. Да, я была в процессе ожидания сертификата, я была максимально впевнена, что мне не дадут, потому что у меня бакалавры. И э, организация моя такая, типа, говорит, да, окей, супер, тогда ты в процессе, мы тебе поверим, и они меня взяли, я потом я отримаю отмогу, и я была очень такая... Да, боже, и, вот, и вот тогда мы поняли, что надо подаваться в колледж. Uh -huh. И тогда уже в сечне мы начали искать колледж, то есть не в Дубне, не когда ты говоришь. По ходу всего этого в Канаду приехало огромное количество людей, так как было очень много программ, и Канада хотела набрать как можно больше мигрантов, и немножко перестаралась. Немножко, мягко говоря. И таким образом все программы в разных провинциях были просто приостановлены. Именно в Альберте программа была остановлена несколько раз и пересматривалась свои требования, систему, и поэтому все это было под вопросом. Но так как у нас еще не было года работы, продолжали просто собирать документы и набирать опыт работы. По ходу всего этого пришла новость, что в экспресс-центре, то есть мы не рассматривали федеральную программу экспресс-центре по баллам, Потому что минимальные баллы там просто вот такие, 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 такие. И эти баллы набрать очень сложно человеку, который не имеет пяти лет опыта работы, не имеет там диплом магистра и диплом доктора. Вы и высокий английский язык там на десятки и выше. Исходя из наших баллов, мы поняли, что мы под это пока не подходим. Но вот уже в феврале 2025 года появляется новость, что экспресс-энтри программа пересмотрена. И что появилась новая категория «Education» и появился там ног, по которому они работают. То есть Early Childhood Educator. И мы понимаем, что это выборка по экспресс которая набирает людей по определенным профессиям, но с меньшим количеством баллов. То есть вам не нужно иметь там 500 баллов, они могут набрать у вас, там, не знаю, 400 баллов. Вот, к примеру, как это было в категории health, вот такие баллы были в последние mm -hmm. разы. Мы не совсем понимали, как это точно работает, поэтому мы записались к коммуникационному консультанту, чтобы он нам все рассказал, пояснил и оценил наши шансы. Для этого мы планировали, что, скорее всего, мы будем через провинциальную подаваться по... Альберта по Стрим, то есть, когда они получают... А как это называется, та маленькая программа, что была, появилась, что я могла там даже вказывать свой сертификат, что я там набирала много баллов? А, появилась также, в Альберте появилась еще отдельная система, называется Express of Interest. Она идет поверх всех программ в Альберте. И то есть, чтобы получить доступ к основным программам Альберты, к официальным программам, вы должны пройти вот эту вот еще одну оболочку Express of Interest. То есть вы создаете там профиль и зависит от количества баллов, вас могут пригласить, либо если считают, что у вас там профессия, которая очень нужна Альберте, вас могут разрешить податься на какую-то из программ. Таким образом, они хотели уменьшить количество заявок по определенным программам, особенно по Alberto Opportunity Stream. И мы не могли создавать этот профиль, пока они еще не получили второй сертификат индикатора, так как это является требованием программ, провинциальной программы Альберта. Ну и после того, когда появилась вот эта новая по экспресс центре программа, что они зазывают индикаторов, мы договорились про консультацию. И Міша з ним поговорив з консультантом, бо я була на роботі, задали задав всі йому питання. І в результаті тепер нам все-таки сказали, дуже цікавий момент щодо е, цих провінційних програм, те, що ми не знали, що виявляється, потрібно дуже довго діти, щоб вам все-таки її видали. Довго, реально довго. Так, тобто, після того, як ви отримуєте номінацію, тобто вас выбирают, говорят, що ви классные, ви подходите для Альберты, вам дають номінацію. Ця номінація дає 60 балів по експрес то тобто по федеральной програмі. И вы в течение там, полугода должны податься на экспресс-энтри, и вам выдают 600 баллов сверху помимо ваших 660. баллов. 600 баллов. баллов поверх ваших баллов, то есть английского, там, вашего образования. И у вас там выходит там, больше 700, 800, 900 баллов. И вы легко дальше получаете первый. Там вы но, точно проходите. Но, да, но и этот процесс тоже рассматривается в течение полугода и более. То есть на все, на все про все. От начала подачи заявки на Альберта Патюнице стрим, ну или на Express of Interest. До отримання самої карточки піари, це може зайняти около трьох років. А якщо ви подаєтесь на експрес-центрі, то вам цей процес набагато швидше може бути, але вам потрібно реально набрати ці бали високі достатньо. І так як з'явився новий варіант, чи проходити через едюкейторство в експрес-центрі, де можливо вибірка буде дуже низька Помінші по балам, да, то це зараз. Появилося де... другим шансом для нас. Тобто, це сейчас считается как основным нашим вариантом для получения ПМЖ в Канаде. Что для этого нужно? Для этого нужно сделать эвалюацию диплома Анину и взять Селпип. Так как Аня уже сдала в сечне 2024 года Селпип, Селпип мы еще в Индии. То нам оставалось сделать только эвалюацию диплома, угу. и мы уже можем создавать профиль Express Entry, чтобы на дальнейшую выборку по этой программе мы могли бы пройти пополам. Так, сколько нав... бойд палов мы знаем, и поэтому да. Навіть без сертифіката, просто, а вдруг вона буде поменше і нормально. А потім же, як я отримую цей сертифікат, точніше, диплом, що я закінчила навчання тут, то його ми ще можемо додати, і у нас ще піднімуться трошки бали. Так як ця федеральна програма, то бали можуть бути на самом деле високі, так як люди можуть подаватися із других стран. Угу. То сім'ї просто полгода, по-моєму, год опыта пайтоспеціальності, ви можете вже создати профіль в Express Entry. И если вы проходите по баллам, когда будет выборка, то вас выбирают. Так как это экспресс-энтри программа, то шанс никто не знает, какие будут баллы. Так. Мы, мы ждем, когда первый раз выберут. Так а как это... выбор по этой программе еще не было. А когда это может быть? Это же не, не, сразу, типа, они только ее открыли и я первая думала, что выборка что первая, первая выборка будет в течение полугода. я так думаю. Это был как бы наш основной вариант сейчас является. И как запасной вариант это экспресс-центр Canadian Experience класс. Для этой программы уже нужно больше баллов, то есть в районе там 500. Но так как Аня заканчивает обучение в канадском колледже, то за это она получает дополнительные баллы. И если я сделаю эвуляцию своего диплома колледжа и при этом тоже знаю английский, Аня может, возможно, пересдать английский на более высокие баллы. То, так невозможно а точно, потому что если то... я сдаю на девятки, то у меня очень хорошо поднимаются баллы. И поэтому я думаю, что я все равно буду снова пересдавать селфи, чтобы повыше. И плюс у меня английский набогато сильнее. Плюс это... в течение полугода Аня также уже будет иметь два года опыта работы в в Канаде по квалифицированной работе. Full-time. Да, и таким образом уже можно собрать, ну, приблизиться к этим 500 баллов. И иметь возможность быть выбранным по выборке uh, Canadian Experience Class. Ну и Альберта по Stream остается как запасной вариант по моей работе. Так как миграционный Кустан сказал, что требование по Альберте это иметь второй сертификат для эдюкейтеров, то, как правило, нужно еще и год поработать с этим сертификатом. То есть недостаточно его просто получить. Но так как Аня работала на позиции супервайзера, то иммиграционный консультант не смог ответить на этот вопрос. То есть он сам точно не знает. Считается ли ее опыт года работы супервайзером или нет? Я не знаю. Я вообще не видела, чтобы было умовы, что ты сертификат. с сертификатом, сертификат сертификаты, должен еще проработать. С этой формулировкой. Там была такая промывание. В любом случае, в июле у меня уже опыт работы в Канаде. І ми можемо по моїй по роботі податися як я буду основним заявителем по Альберто Патні Стрім. Тобто mm -hmm. і по поміпа Альберто, Альберто Паттинці стрім, а і по Ані як федеральна програма, щоб вона була основним заявителем Там а ми зробили вес евалюацію э, мого диплому. Э, нам пощастило, що декілька моїх друзів вже з мого університету запрошували вже документи на те, щоб вони відправили. І увесь процес у мене зайняв всього 9 днів. Дуже швидко відправили, але люди з України говорять, що там набагато довше, тому що там ще повинні якось завірювати їх документи, це через яку ще організацію, це дуже затягується. Да. Ну, мові, в двох варіантах на чешському англійському, то это було очень достаточно быстро, і що дуже сильно повлияло швидко быстро універ. Так. У меня очень быстро, прямо на супный день мне ответили, что да, оформлено, мы отправим. И мы уже создали профиль Express Entry, где указали свои данные, которые у нас имеются на данный момент, то есть образование в Чехии, год опыта работы в Канаде, и еще они указали год опыта работы в Чехии, как ассистент а в мне нужно будет какие-то документы еще запросить? Если вы хотите подтвердить какой-то свой опыт, чтобы получить за это баллы, вы обязаны подкрепить это каким-то документом. То есть это может быть... А э, а долж... быть be, просто... Нет, это должен быть какая-то бумага, reference letter, на котором указано, что ты работал в этой компании с такого-то прокуппера, такое количество часов. Такие условия, то да, такие твои... обязанности, твои обязанности, и какой-то там у тебя есть teacher, assistant. Но это не, не столько важно, но это тоже надо указывать. То есть твоя позиция. Uh -huh. А также нужно выписки зарплат. То есть это могут быть выписки из банка, либо может работодатель выписать какие-то бумаги, что... Он тебе платил деньги в uh -huh. такой то сумме, такие-то дни месяца. Ну и офицер уже может рассмотреть и запросить какие-то дополнительные документы. Я слышал, что такое, что даже Та кто работал в Канаде, у него там возможно был отпуск каком-то месяце, и офицер увидел, что у него то мало часов, и он мог запросить там за весь год, например, все выписки о зарплате. Mm -hmm. Приставы, <связывать> их вот на таком этапе мы сейчас находимся, да. ожидаем, когда они получат второй сертификат, также начинаем готовиться создавать сабпип еще раз, <губ> я первый раз, я вдруг буду презент, я думаю, что мы в летку этим занимаемся, да, также я буду делать тоже вуляцию своего диплома из колледжа и будем стараться как-то повышать наши баллы. Французские вот, нам порекомендовали выучить у а, но есть еще один вариант, <плакова> такой уже план Д получается, <связыв> а, это есть программа для франкофонов, то есть людей, которые говорят на французском языке. Это экспресс Entry, и выборки происходят там два, чуть ли не два раза в месяц, то есть каждые две недели практически. Прям французы, им треба, тут, я не могу. Последняя выборка была 379 баллов, то есть ну, достаточно маленькое да, количество. Я могу уже пройти, как бы да, я можно на уже пройти. Но для этого нужно знать французский язык, то есть дать CELPIP либо IELTS, на... Ну, не, нет, не, там другая, не по-другому называется. Ну. Дефол или как-то там. Ну, нужно знать баллы. Тест на французскую. французскую. И чтобы минимальные баллы были по всем категориям, CLB 7, то есть достаточно высокий. Если так у вас у це як би один навіть на англійську, типу люди, які приїжджають сюди з нульовою з нульовою англійською, ну навіть за рік це складно вивчити на бе 1 Так, да, можливо, але це складно. А ви вивчити ще французьку, якщо я прохожу лін, як це називається совушка? Дуалінго. Дуалінго. Я йому на французькі слова, а воно мене не розуміє, що Я кажу то як я можу знати? На замерке. Все реально, но да, это, конечно, славно. Но, как сказал милиционер Константин, что у него есть какой-то клиент, который выучил вот на этот уровень за полгода. Ну, но это надо каждый день там по так, большое количество часов да, заниматься. Но это такая, типа, как отдельный вариант. Если вы уже знаете французский там на каком-то уровне, на начальном, Чичинь, либо да. на, даже на B1, то это прям супер вариант, что вы можете доучить до сил B7 и пойти просто по этой программе. Что касается переезда в другие провинции, так получается, что сейчас квоты сокращены во всех провинциях, и некоторые провинции вообще закрывают свои программы, так как у них уже большое количество заявок. И просто угадать, куда ехать, вы не можете. То есть вы можете приехать долго собрать вещи, искать работу в другой провинции, приехать а кажется, что программа просто закроется, и вы там будете сидеть и ждать просто, когда программа откроется или что-то поменяется. То есть в нашем случае, конечно, этого не имеет смысла, что нам нужен опыт именно в этой вербертии. в Коротше, на даному етапі ми просто створюємо вже свою як, анкету на подачу на піар, завантажили там документи, які маємо. І я просто закінчую коледж, і ось уже в липні це буде більш-менш видно, бо ми, я думаю, в липні вже із селпіпом розберемося, і сертифікати туди завантажу, диплом. І вже ми будемо бачити, як максимально багато балів ми можемо набрати, і плюс. быть, потом, або в липне. або... я не думаю, что в червне уже будут выборку работать на эдюкейтерах, хотя кто его знает. В любом случае, если вы работаете на этих позициях, то как можно скорее делать эвалюацию своего диплома, сдавайте селпип и загружайте, создавайте свой профиль в экспресс -центре. А вдруг, а что? Мы никто не знает, какие будут баллы, и вдруг ну, просто получится так, что вас могут выбрать даже если у вас там полгода опыта работы, если там требования полгода. И даже если у вас есть опыт работы в других странах, на этих позициях. Если вы можете подтвердить то это, Да, дуже если вы можете это подтвердить, не ждите ничего, просто подавайтесь, создавайте профили и ждите. Пытайтесь как-то увеличить баллы. Угу. Английский подтягивайте. Чуть и французский. Ты крайняк. Сижу. Да, да, да. Кум-то угу. Бон аппетит. Хотя это итальянский, по-моему, кум-то Ну, український кум та ляпасе. Це, в принципі, все, чим ми хотіли з вами поділитися. Пишіть в коментарях, хто з вас вже подався на піар і отримав, по якій програмі, як взагалі у вас це все відбувалося. Я знаю, що достатньо ну, багатенько українців вже отримало піар, хто приїхав там три роки назад. Так, да, хто встиг податися на пір по стрім до того, як це стало мейнстрімом? Да, мейнстрімом, то вам повезло, що да, що ви встигли попасть. Тот момент, коли можна було просто здати сіл P4 і отримати вже піар на основі цього. Да, і мені цікаво, хто з едюкейторів, хто мене дивиться, також вже планує в цьому році подаватися на піар Дайте знати, як взагалі чи в на яких позиціях працюєте, тому що дехто працює асистентом вчителя, ви також маєте шанс податися на піар через експрес-центрі. Ось. Ну що, дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, щоб мій канал просунувся. Я дуже хочу, щоб в мене було тисяча підписників до мого дня народження. Не знаю, чи вийде. вийде. Тому підписуйтесь на канал. Я підписався. Дякуємо вам за перегляд і бажаємо вам гарного дня. До зустрічі в наступному відео!